На какой тем поговорим? Да не знаю. Но я смотрю, ты такой прям на Украине озабоченный, да? Да. Перемога да, скоро, по-моему, да? Обовязково. Не скоро? Обовязково кажу. А ты а на, на какие темы спілкуешься? На русском. На русском разговариваю. Почему ты должен с тобой спілкуваться с российской мовой? А ты хочешь сказать, что ты не знаешь ее? Чему не знаю? Я знаю, а, а ты не знаешь никакой мовы, кроме российской. <служивание> а ты мне а скажи, ты мне <служивание> <ти> не <служивание> <мені служивание> скажи, почему ты такой ущербный, что ты не, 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 не знаешь? Это что за нация? Это нации такой нет. Это примерно как цыганина. Ага. Ни туда, ни сюда. Ни родины, ни флага. Прощают все. Сейчас привал. Чуешь? Чуешь? Я, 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 я буду, я буду, я буду, я буду, я буду, да, на... забей ебак на, на хвилинку. Я чуешь, я... Ебак у тебя, понял? Чуешь? Не э... Не чую. Не чую. Добре. Все на русском разговаривать. Чему Это вы на Мы все. на Все, иди на. Ты и твоя страна. Иди на. Идите иди, иди Чего их так бентежит наша украинская мова, а? Поехали снова марафон украинской мовы с ними. Друзья, Хочу вас попросити підписатися на всі канали. Посилання є в опису. Справа в тому, що іноді, іноді канал уходить до бані, і щоб нічого не загубити, будь ласка, підписуємося на Telegram, він є в описі, як я вже і сказав. Також на додатковий канал на резервний, на основний канал, якщо ви дивитесь це відео на резервному каналі. Ну і на Тікток, який тільки-тільки у нас з'явився. Дякую, приємного перегляду! Привіт. Да, у интермова. Якою мовою спілкуєшся? Російською. А чому? Хочу ну, так. Ну ви ж кажете, що ми з вами там якісь братські народи. Чому ви не спілкуєтесь українською мовою? Російською хочу. Добре, на які теми спілкуєшся? А? На які теми спілкуєшся? А? Ну, давай поспелкуемся про Сэчу. Давай поспелкуемся. Кого ты Саня, раза уживал Сэчу? Да, да. На кого ты там успокоишься? Как орешник заебал, заебись, выебал. Як. Як? Да, покажи, будь ласка. На русском говори. Покажи, будь ласка, як решта... Я тебе показываю, свой Я тобі кажу, зараз, мовой, котрою спілкувалися твої Хазрива у Росії, розумієш? А, так так, так, так раз. Что, си, браты Роси... украинскую мову да, разумеется? С россиянцем, блядь. Надо бить, Сука. Здравствуйте. Привет. Как ваши дела? Да та так, война. Да? Говорю, да, война. Ну, ну а что? Ну, война, война. Ну, вы спросили, как мои дела, или вам нужно более раскрыто рассказать, как дела? Ну, нет, это все как ваши дела, вы спросите, война. Но это не ваши дела. Мои дела. Мои? Ваши дела. Ну, да. Почему? Ну, потому что Российская Федерация напала на мой дом. Идти мне некуда, потому что моя страна Украина, и это мой дом. И я не хочу, чтобы мой дом кто-то захватил. Именно поэтому мне приходится чего-либо делать для того, чтобы защитить свой дом из-за того, что еще регулярно воздушные тревоги и так далее. Поэтому жизнь полностью поменена у всех украинцев. Как бы да, моя жизнь война, мы идем. Типа, Типа, не в обиду, ничего. А, например, в вашем городе снимают как опросы социальных, ну, как социальные опросы жителей, например, ваше строение в городе. Я не знаю, где вы живете. И люди говорят, ну, типа, что, ну, как будто нет никакой тревоги, вот, как вы сказали, воздушной тревоги, что просто им нравится ваше правительство. Ну... Э, смотри, э, сейчас тысяча... тысяча десятый день плюс-минус. Сейчас я могу посмотреть, какой-нибудь точный день, если интересно. За эти тысяча... Сейчас, где карта повышенных тревог? Зараз. Э, тысяча восьмой день э, полномасштабной войны, как Россия напала на Украину. И за вот эти вот тысяча восемь дней в Одессе всего лишь одни, одни сутки были без воздушной тревоги. Одни сутки. Ну, за за говорим, тысяча так. восемь дней. Нет, нет но... Но я тебе говорю, факт такой. Да, Реально. Хорошо. Ну, а когда ваша устанавливает НЛНР, ДНР. Это, как вы могли нападать сами на себя? Вы сами на себя нападали? Как вы могли сами на себя нападать? Ну, я не знаю, как вы сами могли сами на себя нападать. А когда у вас война. Когда у вас война с чем э, была? Зачем вы нападали сами на себя? Что? У нас война? Чего? У вас, ч... Война в Чечне была? Война в Чечне была? Ну, меня нападали сами на себя. А что у вас было в Чечне? Что? Чечня это Россия? А Казахстан тоже Россия, да? Причем здесь, здесь Казахстан? Чечня! Алло! Здрасте! Причем здесь Казахстан? Зато они все знают про Украину. Сука, они не знают, что Чечня это Россия. Вы понимаете? Они не знают, что Чечня это Россия. Вашу мать. Сука. <свес> вот это кринж. Друзья, не забываем, что донатить на ЗСУ можно ще и тогда, когда найдут стримы. А під час відео. Всі все є в опису. Це Монобанка, це PayPal, це вже з'явилась крипта. Суд дуже потрібна наша підтримка, тому, будь по можливості допомагаємо. Не буває великих чи маленьких донатів. Одна это це теж дуже важливий донат для підтримки наших захисників. Дякую. Ви з якого міста? З дому я. Не понял. З дому я сильне. Південь. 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 Півні. Південь. плохо слышно вообще тут. Вы из какого места вообще? в пивдня я, в пивдня. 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 Так, это западная, западная область. Так, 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 так. Мы Львівська область, конечно, село Дуже приємно Захидная Украина. Захидная Украина. Захидная Украина. Захидная Украина. Если вы хотите, знаю, подпиткуватись и что-то вырежьте. Не сыграя воду. Ты блогишь уже? Да. да нет, нет. А, Юрий, а, Юрий, я уже А он не Юрий. Я вижу его. Он не блогер. Наши братские народы, в том числе, вообще-то... А Украина, мы разные а ты раз сжигаешь ненависть, и ты будешь... Я просто... такое зажигу, вот это а... просто охренеть, вот, да я а зажигаю. ты не, а ты не, а, ты не, ты не... не а ты не сможешь. Ты будешь не... а. все, вообще. Ну ты все уж. И там не было вообще там, блять? Ты сейчас где находится, вообще? там в Европе вообще получается? Бора-бора. Ну ты все уж там. Борабора тебе там вообще вот... бора тебе там вообще вот... и блядь. Пиздеешь. Там он там и ест, вообще. он там и ест. Он Да пизды. он Он там за ест, он что ли? ест, зачем там там Хорошо, кайф, на Украине. Так какой он пока он бабки зарабатывает, на он этих предлогах. на которые мы там вообще. Мы тоже хотим бабки зарабатывать. Стоп! Ты куда делся? Да он делится, он ты хочешь с ним пообщаться уже? С этим Ой, иди ко Я иди ко мне. Ты хочешь пообщаться с ним уже? Ну, общайся лучше. Ну, общайся лучше. Ну, давай. Он блогер, он записывает. Ты будешь надо говорить на Ютубе? Питань нема. Ты будешь надо на Ютубе? Питаний нема. Мы зараз выставим. Що сталося Сегодня. Слухай, слухай. Ты не видашь. А, ты не думал, что так може. Ты мне нырку видашь? Ныркове видаш? Нет. Чему? Чему? А, потому что ты начинаешь на литер, я тебе не видал. Я Если поделишься, вытекаем. Добре. Давай. Давай. Давай Добре. Ты, ты, ты сада, поделишься ниркую? Не по барабану, придыхай. Я тебя сдам. Кому? Кому? Всем. Всем. Хочешь? Выдыхай. Видыхай. <laughs> Видыхай. <laughs> На... На цветочек. Выдыхай, он же. Увалить, блядь. Тупый, совсем тупый. Ты не знаешь, что ты кажешь. Привет. Привет, привет. На какую тему поговорим? Ну, слушай, не знаю, как, как пойдет. Значит, чаще всего про войну, про политику. Если предложу другую тему, которую я смогу поддержать, попробую поддержать. Про политику? Ну, я не знаю. Я не особо там в политике. Да? Нам все на политику говорят, так что, давай попробуем. Давай попробуем. У тебя есть какие-то вопросы, нет? Ну, слушай, ты на это зачем говоришь так, что давай. Да у меня ж банально именно так, так, чтобы с людьми говорить именно по-человечески, типа, да. Просто да. банально, как люди думают, почему напали, для чего напали, что ждет в будущем и так далее. Ну, это понятно. Ну, тогда давай пообщаемся на Ну, и как ты думаешь, какое будущее в России? Ну, в России свое будущее, но нормальное, которое оно ну, теперь у России будет все намного лучше, наверное, чем у Украины. Чего это так? И, ну, блин, слушай, ну, серия, блядь, так и не действует, и, и вообще, нахуй, исходя из тела. Вот. Без маты, без маты, мат. давай без, без этого исхода русского. Да, ну, это... это... 300 так что ты им там особо не платишь. Не, не, просто непонятно, в чем ты. Ну вот, смотри, я, допустим, могу... А ну, а что, слушай, а в чем ты думаешь, что что-то будет плохое или что-то чем-то Конечно, чем такое? конечно. Слушай, ну, если вот так вот сравнивать, по сути, по факту, ну, хуже, чем у Украины, дела, ну, наверное, где-то в Нигерии сильно хуже. Почему ты так решил? Потому что, ну, ты посмотри, что происходит. Смотрю. В Украине. Да, ну ты посмотри, Смотри, что происходит. В Украине. Что? Вот мне интересно. Треть страны отобрали. Что? Треть страны. Никаких Ну, слышишь, какой-то там контратаки. Блин, да это вообще не речи даже не идет. Орешники туда вам закинули. Вот это вообще до обострачивающе. Что? Кокорсники. Ты перепутал Что? кокоршник, Не решите, кокоршник. Ну это у тебя кокоршник. я тебе объясняю, это я, я, я объясняю, почему когда, кокорщик. Когда долетит орешник, долетит у вас любой кокошник, я тебе говорю. Ты просто там можешь где-то сидеть, далеко. Покажи, покажи, и издалека так. вот такой блогерский, Полетят, с вас в шапки, когда по вам попадет, Ну, просто ви далеко. І сидіть здалікавої. Такі, ну давайте, а тут ну, це все закінчиться, коли попадете. А знаєте, чого в них палає? Тому що вони нічого не можуть зробити. Вони 11 років воюють проти України і нічого не можуть зробити. Бачите, як він запалав? Просто запалав на рівному місці. І зараз палає, і буде палати. Тому що вони. ничего он не может сделать. И они вот сидят, и он вот разумеет, что ему его пропаганда полностью лейно накидывает на ухо. А он, но все равно, да ну не может быть такое, мы же, мы же великий. Да какие вы там великие, на сути свое величие, себе обратно в жопу. И снова становитесь на колени, чтобы просить у Америки ножки Буша. А Америка ножки Буша вам больше не даст а не даст потому, что Украина не разрешит. Через Украину будут проходить ножки Буша, И мы будем менять один килограмм ножек Буша на одну тонну вашего вооружения. Готовьте, сетки. Свободен тварь. Ох, ёпта, кто ты такой, блядь? Привет, братаха. Я знаю, кто ты такой. Дай Бог тебе здоровья, удачи, всего наилучшего. Ну, значит... Слава Хайнер, слава. Хай буде. Слава тебе, слава. Я знаю, кто ты. Дай Бог здоровья, брат. От души душил на да. поднял, приподнял. Спасибо, брат. Дай Бог здоровья тебе. Это <рых> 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 позитивчик. Говорит, я знаю, кто ты такой. Вот, еще живые, да. Я хуею. Добрый вечер. <рых> а что такое? Сподеваешься на инши, Чешо? шо? Сподеваешься на инши, че шо? А на шею я имею сподеваться? А че сразу, ну ты же запитав, что я живый еще. А <свес> я ж не за тебя говорил, я за другого коня говорю. А за кого ты казал? А там долбоеб я был перед тобой переключился. <свес> Зрозумів. Какие питания есть? Вообще ноль питаний. Добренько. Счастья, здоровья. Слава Україні, красавчик Молодець. Дякую. Україна понад усе. Віримо з Збройних в України. Дякую. Що це за марафон з українців? Я не зрозумів. Це щоб я спав гарно чи що. Просто марафон з українців, 3 подпінь. Типу типу, вже все, так. Да? Віскалі вибори, нахуй. В ролеці більше немає. Бля, типу в посадках. Підписуйтесь на канал, посилання в описі. Стріми кожної ночі. Все буде Україна.